А как вообще, скажем так, горение камина зависит от влажности дров? То есть это у нас постоянный тоже вопрос. Бывает, что люди закладывают влажные дрова. Конечно, если совсем влажные дрова, если свежие дрова, которые имеют влажность там 50-60% влажности, ну, вода не горит. Поэтому мы рекомендуем дров влажности примерно 20%. Ну, это все цифры, это вот как вот это вот, сколько они должны полежать там на солнце? Ну, на самом деле 20% влажности это, по крайней мере, год, чтобы лежали дрова год. И мы рекомендуем использовать дрова, которые, по крайней мере, полгода сушились. Породы, которые можно использовать в нашем камине, в принципе, любые породы, потому что у нас очень высокая температура внутри камеры горения, и даже при использовании профессиональных измерительных инструментов мы не можем видеть, если мы топим, допустим, хвойными породами, это не видно по инструментам, это не видно, что мы используем там хвойные породы, то есть газы такие же чистые. Все выгорает, там некоторые люди волнуются, что там смола и так далее, но все это выгорает, смола это на самом деле хорошее топливо, поэтому можно использовать в принципе любые породы. Конечно, плотные породы, они неудобные при розжиге, они плотные и сложно разжигать камин плотными породами. Еще это дуб там? Но, да, дуб, допустим. При топке вы можете подкладывать дубом, когда у вас уже высокая рабочая температура, можно вот... А вот, кстати, про подкладывание дров. У вас всегда с печкой идут в комплекте перчатки. Может, расскажешь, для чего вообще эта перчатка в теории нужна? Когда вы хотите закладывать дрова, вы открываете подачу кислорода и открываете дверцу медленно. Дайте топку вот выровняться, вот там внутри низкое давление, и чтобы не было, вот, чтобы угли не летали в комнату, надо медленно открывать дверцу, медленно так. И давление между топкой и комнатой выравнивается. Потом вы можете класть дрова. Перчатки, ну, они нужны для того, чтобы иметь возможность вообще положить дрова. Вы представляете себе, если здесь внутри температура 700-900 градусов, вы хотите положить полено. Дрова лучше положить, неудобно левой рукой здесь, конечно, положить дрова вот в топку. Возьмет, вот полено положишь, там 2-3 штуки положишь в топку, да? И ни в коем случае не закидывать, да? Да. А если у вас перчаток нет, вам здесь будет настолько горячо, что вы, скорее всего, бросаете дрова, и тогда они вот столкнутся со стенки из вермикулита, и вермикулит потихонечку, вот сколы вылетает, и потихонечку он портится. 1 килограмм сухих дров – это 5,3 киловатт-часов энергии. Возьмите любую породу, это 5,3 киловатт-часов энергии. Но, естественно, плотные дрова, они более энергоемкие, если измерять, сколько киловатт-часов энергии в 1 кубический метр дров. Да? То есть энергоемкость полностью зависит от веса кубического метра. То есть если сосна весит там примерно 400 килограмм. Я понял, к чему ты сейчас клонишь. То есть килограмм, какой бы он ни был, он килограмм. Да. И любое дерево килограмм дает одно Любое количество. дерево килограмм. А вот дрова, объем, все зависит от объема. То да, есть... это плотность. Если там сосна, по-моему, примерно 400 килограмм за кубический метр. А береза 680, по-моему, килограмм. Ну, то есть почти в 1,5 раза больше плотностью. И, естественно, 1 кубический метр сосна или береза это 1,5 больше энергии, чем 1 То есть вот опять же, метр еще один повод берез, топить березой, то что плотность березы больше, и в кубометрах получается в 1 кубометре больше энергии хранится. Да. Мы говорим, что 7 киловатт – это 2 килограмма дров. Но я уже сказал только что 1 килограмм – это 5,3
киловатт-часов энергии. Но это сухие, это 100% сухие дрова, без влажности вообще. А реально, когда 20% влажности, энергоемкость дров 4,2 киловатт-часов энергии. 1 килограмм дров влажности 20% это 4,2 киловатт-часов энергии. Но камин еще имеет КПД 80%, поэтому надо убирать из этой 4,2 киловатт-часов энергии 20% КПД. И остается примерно 3,4 киловатт-часов энергии. Это то, что мы реально полезно получаем домой. А от кого-то я слышал, не помню, от тебя или от твоих там представителей, что экономия на дровах достигается за несколько лет. То есть ты переплачиваешь за камин, вот, но потом Да. за счет экономии на дровах там 3-5 лет, и стоимость камина возвращается за счет экономии дров. То есть камин Ну, зависит, естественно, от источника тепла, который у вас есть дома в данный момент. Если у вас есть газ, который стоит там 49 копеек киловатт-часов энергии, да, тогда надо иметь возможность достать очень дешевые дрова. в лес ходить самому. Я сам посчитал, что если дрова стоят примерно 2000 рублей за кубический метр, ну, то есть, если купить березу и платить 2000 рублей за кубический метр, это соответствует примерно 1 рубль за киловатт-часов энергии. То есть полезная энергия, то, что вы реально получаете. Да? Поэтому, если у вас есть прямое электричество, если вы топите своим домом электричеством, и электричество стоит, скажем, 3 рубля за киловатт-часов, тогда камин, он экономит для вас деньги. Когда он Ты прям перевелся на электричество, так интересно, я никогда не читал. Да дороже получается, 4,2 рубля за киловатт-час, получается, электричество сейчас стоит. Если береза стоит 1 киловатт-час, то значительно выгоднее топить камином в 4 Да. раза, чем электричеством.